بخارا دیگم تمام ده اوتکن اکن جاهل خان قلمشه خلق ایام. Давным-давно жил-был в Бухаре хан, а может быть и мир, или шах. Нет, все-таки хан. Злой такой, жестокий, много хороших людей погубил. А все потому, что ужасно скучно ему было. Все придворные старались хана развеселить. Ничего не получалось. Любил песни. Услышать песню о черноглазой Лайло, о том, как увели ее от любимого, растрогается. А приходи, любимый, я жду тебя. Я по тебе тоскую, улыбнись, и солнце для меня взойдет. Зря стараешься, певица. А это что такое? Любопытная слуга у хана. Хочет разгадать, почему такая красивая девушка плачет. Bye.
Алдинум дуфтар. Не, не, дилакюм баба. Барданат кюнум дуфтар. Дирум духтар, не дилакюм баба, дар боят кюнум духтар, не дилакюм баба, не дилакюм баба, дар дилакюм баба, ин дарди ки ман дорам охир мекшат мора, ин дарди ки ман дорам охир мекшат мора. Сигира, ах, ей тоже скучно, тоже все надоело. А теперь улыбается, повеселела. Ясно, замуж хочет. Вот и разгадана загадка. И эта почтенная женщина тоже тоскует о любви. Нет, какой удивительный у нашего хана двор. Все тоскуют, все одиноки и хотят душевной теплоты и счастья. И вот однажды если эта девушка так же умна, как и красива, может ей удастся прогнать из ханского дворца злую скуку. Хан оживился. И песня, кстати, о красавице и влюбленном юноше, о чаше щербета, которую надо испить. Thank you.
наконец-то начались чудеса. Хан подобрел, повеселел и попросту влюбился. Красавица оказалась на редкость умна. Она рассказала хану удивительную историю. Жил-был странник. Длинный и трудный путь прошел он навстречу своему счастью. Он голодал, погибал от жажды, но любовь его хранила от всяких бед. А в старинном городе ждала его многие годы верная жена. О чем поет женщина в разлуке? О тоске и одиночестве, о весне, что вновь пришла, а дорогого человека все нет и нет. Доберется ли странник до своего дома? Не будем забегать вперед. Пока ему удалось скрыться от грозных стражей на многолюдном восточном базаре. آتشی عشقش بر جان من است.
آتشی عشقش بر جان من است. لیلا جی دردم همین است، لیلا جی دردم. Среди веселых, завсегда тающей ханы, задержался наш странник. Запел песню о петушке, и голос его услышала та, которую он так давно не видел. Потом случилось самое главное. Они встретились, и радости не было конца. Yeah.
Они так заговорились, что забыли об опасности. Но любовь и на этот раз отвела беду. Лукавая женщина заговорила стражников, и они остались ни с чем. Ханский слуга на женский язычок. Пока красавица рассказывает о страннике, женщины во дворце поют о козленке, которого приготовили для свадьбы слуги. Шутка? Ну, лучше исчезнуть. Thank you.
А в доме странника ждала неожиданная радость. Пока он скитался по свету, дочь его стала взрослая, совсем невеста. Сколько слез было пролито от печали и счастья. Вовремя прибыл отец домой, как раз поспел к свадьбе. Жениху и невесте счастья, долгих лет жизни в любви и согласии и много-много детей.